Здравствуйте, это программа «Пин-код» и я ее ведущий Олег Хомяк. В следующие полчаса я раскрою персональный код успеха нашего гостя. Что сыграло главную роль в его бизнесе – ум, везение, связи или особый стиль руководства? Но самое интересное, я расшифрую ту часть кода, которая еще не использована. Этот скрытый потенциал придаст новое движение бизнесу. Итак, У нас гостях Олександр Данченко, генеральний директор національного оператора зв'язку Дата Груп. Олександр Данченко, генеральний директор національного оператора зв'язку Дата Груп. Уже протягом 12 років компанія є лідером у сегментах професійної передачі даних та супутникового зв'язку для корпоративних клієнтів. Із 2010 року Дата Груп успішно надає послуги телефонії, інтернету та телебачення на роздрібному ринку. Олександр Янченко керує компанією Data Group із моменту її створення у 2003 році. Телекомунікаційним бізнесом займається зі студентської лави. Дуже захоплюється футболом та екстрем-турами. Одружений має двох дочок. Олександр Добрий день. Добрий день. Перва нісика вопросов о том, з чого все начиналось. Потому что то, что я знаю тебе, там буквально со, студенческих, со студенческой скамьи начинался бизнес уже. Ну, скажем, бизнес начинался чуть позже, когда деньги появились, но движение в бизнес действительно началось со студенческой скамьи. Будучи студентом радиотехнического факультета Киевского политехнического института, тогда еще один из преподавателей дал мне перевести на английский, с английского на русский язык, описание одной из спутниковой системы связи европейской в процессе перевода возник интерес и когда я спросил а где эта система что это такое он сказал что идет речь о создании новой компании которая будет предоставлять вот такие услуги спутниковой связи на территории украины когда разобрались пошли идеи как это использовать и скажем, меня уже пригласили в компанию обычным вначале инженером, потом техническим директором я стал. И мы стали предоставлять услуги вот этой вот европейской системы tracks Соответственно, когда компания начала развиваться, сейчас, понятно, я смотрю, это такая малюсенькая там компания с 9 человек с какими-то были оборотами. Нам, как студентам, хотелось бежать вперед директору и акционерам хотелось чтобы это было более медленнее в итоге мы расстались, получил каждый там со своих опытов и потом услышал о новых э, системах аналогичных которые новые развивались мы уже провели инициативу сами связались с европой и продолжили развитие э, вот, спутниковых э, сетей уже не студентами а дальше то есть вот с этого все начиналось то есть в компания укртракс потом компания CTC. Но CTC это то, что вы вот создали сами. По да, CTC, CTC. мы создали самостоятельно, но мы опять были наемными. И в момент, когда бизнес уже стартовал, я вдруг вспомнил, стоп, а где же мы потом? И, наверное, тогда уже вот какая-то жесткость или такое где-то здравый авантюризм на бизнесе должен был присутствовать. Я пришел к акционерам, это были очень большие люди, известные в городе Киеве, не только в городе Киеве, в Украине. Сказал, ребят, ну вам же эта компания все равно не нужна, отдайте. Они два дня были шокированы такой наглостью, потом сказали, ну, забирай. А там была просто компания с лицензией, заплачена там 10 тысяч тогда гривен установа фонда. И тогда я стал собственником, и мой партнер тоже с институтом, мы стали собственниками. И потом уже с CTC началось, скажем, мое восхождение по бизнесу. Переход к Data Group как произошло? Один из наших друзей пригласил нас на обед в столовую Golden Telecom. Я там за Столом вдалеке увидел э, хорошего своего э, знакомого, своего папы. Он говорит, а что ты делаешь? Я говорю, да только вот тут идея есть. Я принес свой бизнес-план, он дал деньги. Мы за счет этого бизнес-плана развились достаточно серьезно. Когда мы э, развились, он познакомил меня с господином Кардыковым. Дальше он быстро сделал предложение, я его быстро принял. Я продал ему э, 74% акций CTC. Мы создали на базе моей компании DataSat. Uh -huh. Естественно, это уже были совсем другие деньги. Там пошли другие вливания. У него до этого был Датаком. Датаком занимался наземной связью. Мы занимались спутниковой связью. Через год, когда э, Датасад стал лидером э, рынка и сделал больше, чем все спутниковые операторы Украины за предыдущие 15 лет, мы за один год больше сделали, без всякого политического лобби, без ничего, то есть мы просто делали бизнес. А две компании стали конкурировать, Datacom и Датасад, потому что продукт, в принципе, один mm -hmm. и тот же, тогда я объединился активов в дата -групп. Ну вот слушай, тебя, я бы сказал, что ты какой-то везучий человек. Что тебе попытаются какие-то правильные, хорошие люди по дороге, которые... И вот это первое, да? И второе, на что-то они в тебе реагируют такое. Когда тебе везет жизнь на хороших людей, когда тебе везет жизнь на ситуации, то это, наверное, какая-то часть тоже того профессионализма. Все-таки, вот, с точки зрения футбола, ведь нападающий, влавливать их тоже не учат быть нападающим, когда родился. Но ценятся тот нападающий, который из ничего вдруг там ощутился. У него задают потом вопрос, да, это где-то, не знаю, там, какое-то подсознательное чувство. То есть просто в везение я не верю. Это череда событий, которые ты сам... То есть это, с какой-то стороны, твое чутье, хорошо чувствуешь ситуацию, раз, и очень, как бы, ясно понимаешь, с чем ты имеешь дело. И, кроме этого, еще готов дискутировать, отстаивать... С, с любым человеком с, свою позицию. Дискутировать, не спорить. Я ну, не, не люблю бесполезных споров, когда спор ради спора. Uh -huh. Но если ты прав и ты считаешь, что ну, ты предполагаешь, что ты прав, да, ты не можешь, то ты должен использовать все методы для того, чтобы пытаться убедить uh -huh. либо партнера, либо клиента, либо соперника, либо банк. Далі у програмі бізнес гра на досягнення результату. Як Олександр Данченко пов'язує захоплення всього його життя футбол із бізнесом? футболі ти можеш красиво грати, в бізнесі ти можеш робити красивий бізнес-план. Детально про кризові ситуації, які вплинули на становлення генерального директора Груп». Програма Пін код розкриє особистий чотиризначний шифр одного з найкращих топ-менеджерів України. Как футбол связан с бизнесом? То есть ты продолжаешь, насколько я знаю, увлекаться футболом. Ну а как же, конечно. И как это вот помогает? Это как-то и что общего между футболом и бизнесом? Футбол и бизнес. Вспомним нашего мэтра Валерия Васильевича Да, он никогда не строил команду, состоящую из звезд. Вспомним там Реалы, Миланы, когда накупали безумное количество звезд и команда не играла. Он всегда говорил так я должна быть команда звезда. А не команда, состоящая из звезд. Также и в бизнесе. Без команды ты ноль, ты ничего не сможешь сделать. Вот если бизнес и футбол, что общего между ними? Футбол, как командный вид спорта, в котором плюс еще сочетается, да, одновременно и чемпионат, что-то длинное, как стратегия, и кубок, когда тактика. То есть <coughs> очень много аналогий, очень много пересечения. Если посмотреть, разобраться. И то же самое, в футболе ты можешь красиво играть. В бизнесе ты можешь делать красивые бизнес-планы. Ты можешь в бизнесе обалденно одеваться. В футболе там, сейчас бутсы очень модные, у всех разного там цвета. Э, но, но... У тебя бизнес получается тоже игра в каком-то смысле. Да, но, но, на, форм... но, на, но на достижение результата, ну, и да. там, и там важен результат. По ходу этого всего процесса, твоего восстановления, да, то есть были какие-то кризисы. Ну, какие-то можешь вспомнить наиболее яркие, которые на тебя определенным образом повлияли? Ну, первый кризис, я считаю, для себя, это вот расхождение с той первой студенческой компанией. Это уже был достаточно кризис, потому что вроде как там большие дяди, все, куда уходишь, что неизвестность. Второй кризис, это когда приходилось доказывать, когда была идея создания дата-группы из разных компаний, молодому, неопытному, особенно неопытному в кулуарных играх, потому что я никогда не принимал участие, столкнуться с большой компанией, где тебе нужно было доказать непопулярную идею, то есть что такое прийти и сказать, что нужно три бизнеса объединить в один. Это значит в том числе и себя подставить под то, что тебя могут и не назначить. И мне тяжело пришлось это доказывать, то, что нужно все три компании слить. У тебя при этом была идея, что ты собираешься стать... У меня было желание. Желание, конечно. Но ко мне подходили и говорили, зачем ты ломаешь? Тебе что, плохо быть директором. А так ну, ты, может, еще не будешь директором. Но это было правильно, и жизнь это показала. Uh -huh. Тяжелый был период, очень тяжелый период был. Далі ви дізнаєтесь, риси командної людини для Олександра Дальченка, кого саме обирає один із найкращих управлінців. Чоловік має бути командним, не має бути одиночки, ніхто не має боятися брати на себе. відповідальність. і за що може звільнити з роботи підлеглих Олександр Данченко. Вопрос о команде. Ты сказал, что в футболе очень важна команда. Я так понимаю, те же самые принципы, наверное, перекладываются на бизнес. Вот несколько слов о том, что для тебя такое команда, как ты подбираешь людей, кого ты ценишь. Команда, безусловно, важна, потому что команда единомышленников – очень важна по многим параметрам. То есть, если у тебя настоящая команда, то генеральный директор, не генеральная но команда может высказаться и против тебя, да, то есть э, нужно э, подсказать более правильные решения и если, конечно, ты э, не диктатор mm -hmm. вот э, через команду, если ты одно целое очень хорошо проводить не только популярные решения, но и непопулярные, потому что бизнес имеет свои циклы жизни. И на каждом из циклов жизни он должен обязан меняться не стиль управления, а стиль остается, а методы управления mm -hmm. компанией. От кризисных до плавных, как не тебе, как тренеров знать об этом. Я, когда у тебя команда единомышленников, легче менять ситуацию. А какие ключевые качества людей, которые для того, чтобы ты их посчитал членами команды? Человек должен быть командным, он не должен быть одиночкой. Uh -huh. Ни в коем случае, потому что у такого человека всегда свое мнение. Даже если ты его поборол внутри команды, оно у него остается, он некомфортен. А всю жизнь должно исходить из такого понятия, как комфортность. Это не значит, что там диваны, там плюшевые мишки. А тебе должно быть комфортно работать. Это понятие сложное, его нельзя описать каким-то одним вопросом. Команда должна уметь принимать в другой ситуации, в кризисной ситуации, если ты взял на себя ответственность, ты говоришь, делать так и не обсуждать, а делать. Это очень чревато, если команда тебе начинает сопротивляться в какой-то момент, даже если она не согласна. Это тоже очень плохо. Ты, может, поступаешь неправильно, но разбираться в этом нужно потом uh -huh. садиться, потому что неизвестно, как оно сложится. Ну и в команде, в данной ситуации уже нужно говорить о команде топ-менеджеров, потому что в большой компании команды быть не может. Это коллективы в коллективах. Никто не должен боятся брать на себя ответственность. То есть всегда кто-то должен подстраховать тебя и взять ответственность на себя. Что нужно, чтобы ты распрощался с топ-менеджером? Что в нем такое? Ну, в твоей команде ими. Что должны сделать люди или что ты должен в них увидеть, чтобы ты сказал все? Ну, это, безусловно, какие-то человеческие качества или предательства, как э, тебя, так и бизнеса, то есть предательство э, бизнес-интересов, да? Вот. Второй момент – это то, что таких, слава Богу, не было даже по Второе, что случается действительно, это когда человек останавливается в своем развитии, mm -hmm. и он уже не тянет вверх. То есть, поэтому, первое, я пытаюсь обратить на это внимание, и человек остается уже, он остается пока в компании, но работает уже на более низких должностях. Якщо это, це, ну тогда расставание. Либо человек удовлетворен там где то внизу і и... просто забувається. Далі у програмі ви дізнаєтеся: зміна правил бізнес-гри головна проблема, з якою зіткнувся Олександр Дальченко. Що думають підлеглі про свого керівника? Лідер як і на роботі, так і на футбольному полі. нападающий. Программа «Пин-код» раскрывает главную складову шифру успешных бизнесменов – кадровую политику. Как ты думаешь, если бы мы спросили твоих топ-менеджеров, ну, твоих коллег, у тебя как руководителя, как бы они тебя характеризовали? Сложный вопрос, не знаю. В смысле, не хочешь правду говорить? Нет, почему правду? Здесь еще ведь зависит от ситуации, в которой находишься. Я уже спрашивал, знаю о себе разные мнения, это мнение все равно меняется. Ну какие варианты? Вот, что обычно говорят? От там полю, два полюса. Ну кто-то может сказать, что где-то диктатор в каких-то вопросах, хотя я с этим не согласен. Да, кто-то может сказать, что жестко, кто-то мягко. Не знаю, может кто-то скажет, что слишком много совещаний. Сейчас посмотрим, что на самом деле говорят сотрудники о тебе. Мы поспрашивали некоторых из них, что они думают о тебе как о менеджере. Это хороший менеджер, достаточно успешный. Ну, работать с ним легко, потому что у нас, ну, лично у меня, с ним есть. Но общее хобби это футбол С любым вопросом можно подойти к нему, обсудить и Он э, открытый, открытый для любого сотрудника Коммуницирует довольно-таки часто И даже на собраниях таких жестких Может ставить какую-то шутку и расслабить атмосферу Очень любезен, душа компании, можно сказать Александр Иванович в первую очередь требователен к себе И да. того же требует от своих прямых подчиненных Как положено руководителю, то есть он держит управление в своих руках Лидер, как и на работе, так и на футбольном поле Нападающий. Любит и умеет забивать голы. Он конкретный, и если он что-то просит, то он требует результата, выполнения результата. Как у любого топ-менеджера его уровня, у него, конечно, график работы 24 на 7. И, в принципе, от своих прям, прямых подчиненных он требует того же. На футбольном поле он Александр, Саша. Как-то они все листят, по-моему. Не думаю, что листят. А вот это вот 7 на 24, то есть твой рабочий день обычно, вот ну, график такой достаточно напряженный, жесткий. К сожалению, да. К сожалению, он напряженный, и не потому что... Так, и, так... и, и, и свою же команду заставляешь в таком режиме работать? Приходится. Я, и как они не ропщут? Ну, ропщут, но что делать? Хорошо. Еще такой вопрос, вот на сегодняшнем этапе, там, бизнес, карьеры. Какая самая важная задача сейчас для тебя? Или, или то же самое, какая самая большая проблема? То, с чем ты сейчас вот разбираешься, пытаешься решить, то, что связано, может быть, не только ситуация, ситуацией, а просто вот с, твоим этапом, с твоими этапами развития? Ну, задача и проблема, и, к счастью, к сожалению, сейчас она одна, то есть они <клёх> не совпали. Углубившийся мировой кризис, он углубился. И национальные особенности, да, мы обещали друг другу про политику не говорить, но национальные особенности нашей страны, которые еще усугубили этот кризис, говорят больше, к сожалению, о выживании, чем о каком-то развитии. А в чем ты для тебя вызов в этой ситуации? Что это для тебя? Вызов в том, что вот нужно с достоинством, ну это громкие слова да, для бизнеса, это неоценимо, выйти как-то из данной ситуации. То есть как и куда вот этим вопросом не только я и скажем там, мы с консультантами от акционеров и с акционерами сейчас неоднократно последние месяцы собираемся, что делать. Что делать, потому что совсем все идет в мировом плане, не по тому сценарию, по которому шло. То есть у вас и сейчас это... такое переосмысление правил игры. Конечно, это переосмысление правил игры и к тому же, куда инвестировать деньги, что делать с новыми проектами, инвестировать, не инвестировать. То есть с точки зрения любого замкнутого пространства как страна, экономического замкнутого, то есть нужно развивать. Mm -hmm. А с точки зрения акционеров и инвесторов вопрос а зачем? Далі особисте життя гостя програми. Пін код як родина успішного топ менеджера Олександра Данченка сприймає його робочий графік 24 на 7? Ну, в женяні легко. Дочки, конечно, зачастую скучают, как и я за ними скучаю. И куда вытрачая заработанные деньги генеральный директор дата-групп? То есть долететь до Хабаровска, от Хабаровска 16 часов на комфортабельном КАМАЗе, потом еще заброска на вертолете, это стоит денег, но это стоит того. Тогда еще несколько вопросов личных о семье. О родительской семье и о семье твоей. А Рыделек, ты много хорошего говорил о том, что благодаря им как-то вот ты стал таким, какой ты есть, в частности, благодаря им. А что именно ты получил от отца и от матери? Они э, научили меня, все научили, жить в простых условиях, принимать э, жизнь такой, как она есть. Mm -hmm. Вот. Второе, конечно, честность, порядочность. Папа научил, и это проблема была для них с мамой, это самостоятельность. То есть вот это принимать решения сами же научили, сами потом с восьмого класса не знали, что со мной делать. Как, учитывая твою страсть к работе 24 на 7, как семья выживает при этом? Ну, Где тяжело, делать? конечно, это вопрос однозначный. Это вопрос, конечно, больше к жене, но... Ну, конечно, тяжело. Кроме 24 на 7, здесь же есть еще другие вопросы, что у меня очень много командировок. То есть сам бизнес подразумевает огромное количество командировок, э, достаточно э, длительных, хотя и так я их там уже ужимаю до минимума. Поэтому, ну, жене нелегко с одной стороны, но с другой стороны у меня есть своя теория, интересно, может поделюсь, как мужчина с мужчиной в следующий раз, там, на экселевском листочке у меня сделан расчет человека, который вот как я занят, и второго, как жены любят говорить, не надо денег, надо, чтобы ты в 9 приходил, в 6, в итоге, когда в Excel заход, все суммируешь, количество свободного времени, а самое главное его качество, намного выше у занятого человека который зарабатывает при этом деньги, чем вот Угу. с 9 до 18. Дочки, конечно, зачастую скучают, как и я за ними скучаю. Помню. Они знают, откуда в семье деньги, за счет чего, вот какой ценой деньги отец зарабатывает? Ну, старшая, наверное, уже да, потому что и мама ей говорит, когда она там, вот, папа нет, папа нет, вот, рассказы. Второе, что она очень часто бывает у меня на работе, на различных наших праздниках, и вообще мы стараемся в ДТ-группе, что Ведь такая ситуация не только у одного у меня, мы уделяем внимание информированию, скажем, нашей всей детворы огромной у нас их под тысячу человек на самом деле всех там суммарно чтобы как работают родители чтобы они не думали что где-то кто-то гуляет ты зарабатываешь неплохо куда ты эти деньги тратишь вот кроме как, работы да? вот куда ну в первую очередь это конечно обеспечение семьи то есть хочется чтобы образование состояние детей было надлежащим уровне второй момент это экстрим-отдых. Угу. А вот это поподробнее. В среднем три раза там, в два года, то есть не раз в году, а где-то по полтора, где-то два раза в год, мы с бетой, спитой, спитой командой стараемся делать экстрим-туры. Эти путешествия не дешевые путешествия, потому что забраться, Ну вот буквально неделю назад, мы вернулись с Хабаровского края, с Дальнего Востока то есть долететь до Хабаровска, от Хабаровска 16 часов на комфортабельном КАМАЗе, и потом еще заброска на вертолете. Это стоит денег, но это стоит. Хорошо, Александр, у нас такая неплохая беседа получилась. Я уже готов подвести итог и вот сформулировать, как я понимаю, некоторые ключевые принципы, элементы твоего личного кода успеха, за счет чего ты достигаешь успеха, и что будет еще одним элементом, который вот На какой то следующий уровень може привести ситуацію. Ти готова послушать? Конечно. Просто зараз ми розшифруємо особистий ПІН-код успіху нашого гостя. Чотири складові персонального шифру, без яких будь-яка справа приречена. Я сформулюю елементи личного коду успіху, а ти вже даш обратну связь. Підходить, не підходить, можеш поправиш в чому-то. Первое, вот я бы вот так и обозначил, несколько раз там тебе задавал этот вопрос, вот чутье. То есть несколько примеров, которые ты рассказал, говорит о том, что на каком-то нерациональном уровне ты хорошо чувствуешь ситуацию, потому что шаги предпринимались до того, как на, наступал кризис и так далее. Для меня это такой важный момент, предпринимательское чутье. Важный интересный момент, потому что это одна из таких тем, которые я сейчас интенсивно изучаю там, и развиваем как программу. Второе, я бы так сказал, эмоциональная уравновешенность. У тебя как бы с эмоциями все спокойно. Ну, то есть ты достаточно сбалансирован в контексте движения к собственному результату. То есть здесь тебя... Внешне, наверное, да. Но удается это не всегда легко. Главное, что удается, главное, что ты можешь это сделать. То есть я бы написал бы «эмоциональный баланс». И сюда, сюда же относится вопрос внутренней уверенности, готовности сопротивляться, там, вести переговоры, отстаивать свое мнение, невзирая там, на, на статусы и тому подобное. То есть это, это такое внутреннее спокойствие. Третье — это бизнес, командная игра. Здесь два важных слова — командная и игра. То есть... Э вот это чутье хорошо срабатывает, ты бизнес видишь, всю систему видишь как вот систему взаимодействия, систему взаимодействия, соответственно дальше играешь в нее э, достаточно спокойно, ну, на мой взгляд. Это вот то за счет чего, на мой взгляд, сейчас э, много достигается. То чего, на мой взгляд, привнесло бы такие инновационные изменения, я бы назвал вот такой индивидуальный фактор. Вот для меня он, скажем, на мой взгляд, активно включится тогда, когда появится четкое представление о тебе, именно о тебе, не о бизнесе, независимо от бизнеса, о тебе через 10, 20, 30 лет. Потому что вот с, на каком-то ближайшем периоде, мне кажется, это будет очень важным фактором, который будет добавлять новую мотивацию, новую энергию. Я думаю, что он уже где-то начался, то есть буквально последний год <клес> я очень активно этим вопросом внутри себя... Займаюся. Ну, от э, такий мой взгляд на тебя. Ну, есть куда стремиться еще. Спасибо тебе. Є стремиться стримітися. Спасибо большое. Тогда до нових встреч. На no. присвяче програма ПІН-код визначила чотири складові успіху Олександра Данченка: Чуття, емоційний баланс, командна гра, індивідуальний фактор. Найближчим часом четверта складова пин коду додасть нової мотивації та энергии в керуванні бизнесом. Человек талантлив от рождения, и у каждого из вас есть свой персональный код успеха. Я желаю вам раскрыть его секрет и построить свою жизнь по собственному плану. Я, Олег Хомяк, прощаюсь с вами. До новых встреч на телеканале «Бизнес».